Уважаемые мужчины, я вас приветствую на своем канале. Тема сегодняшнего расклада: какая новость стучится в твою дверь? Вот такая сегодня тема для вас, уважаемые мужчины. Я снимаю данную колоду, прочитаю вашу характеристику, кому проиграется этот расклад. Что за мужчина пришел посмотреть этот расклад? Человек по старшему аркану Иерофант. Человек-мудрец. В любом случае, по четвертой карте вы к этому придете. Не спешите мне говорить нет. Иерофант — это человек, который входит, ну, 40 мудрецов, как говорится, посланы на эту землю. Ну, так вот, ваша характеристика, вы один из них. То есть человек, который обладает какой-то мудростью, каким-то даром, даром очень сильным. Ну, не каждый сначала его узнает. Вот через, тут у нас стоит семерка мечей, вы приходите к своему таланту, да, но через трудности. Семерка мечей, я вам хочу так сказать, что вы оказались в ситуации, ну, давайте по порядку. Вам самому пришлось научиться плавать в разных водах, в проточных, в мутной воде, в холодной воде. С какой-то ситуации вы вышли, казалось бы, на первый взгляд победителем. Но по этой карте кому нужна такая победа, когда вы остались, ну, цел и невредим, но настолько пострадала ваша душа, вот, что действительно пришлось кардинально все менять. Тут мог человек менять профессию, мог человек выходить из отношений, да, которые действительно были, ну, стабильными. Это что значит по данной карте? Нужно было вырвать корень. Вот, понимаете? И это было очень трудно, это было нелегко. Так вот, чтобы не рефлексировать и не плакать, вы попробовали нырнуть, ну, в эту глубину. Да, вы погрузились, остался сам собой наедине, но раз уж пришлось вам столкнуться с девятым валом, вы набираетесь каких-то вот таких знаний и приходите к этому иерофанту, к мудрецу. Что хочу сказать. Тройка кубков, тоже корневая карта. Судьба меняется в корне. Вот очень сильный корень. Меняется в лучшую сторону. Почему так говорю? Потому что рядом с тройкой кубков и король кубков уже все будет происходить именно по чистым водам. Так, здесь у нас рыбы, деньги, чаша полная, ну, изобилие, да. Да, человек приходит, тут уже у нас показано взрослый мужчина. Тут молоденький мальчикам не подойдет. Но меняет свою судьбу. Еще что хочу сказать, вот какая новость стучится к вам в дверь. Эта карта третья, это неожиданная большая сумма денег. Для каждого это свое, но это не просчитано. Это деньги приходят по данной карте, когда вы их не ждете. Вот, ну, что-то случается, такая ситуация, и вы в выигрыше. Для кого-то это наследство, для кого-то это прибавка к зарплате, премии. Ну, то есть это деньги как-то вот легко и просто придут к вам в руки. Ну, еще раз повторюсь, это не там, где вы копаете лопатой и ждете определенную сумму. Нет, это легко и просто по данной карте. Вот, неожиданные подарки судьбы. Третья карта возможности. И причем тут еще и колесница, что-то вот стремительно как-то вот раз, и к вам идут большие деньги. Так, что тут у нас еще, смотрите, стоит карта. Я сейчас вопрос задам. О чем здесь идет речь? Не переживай, что вот жизнь поступила с тобой несправедливо. Долгое время вы стояли на коленях. Ну, опять же, тут и восьмерка у нас кубков. Что-то связано именно с уходом. Уход у каждого, я же еще раз повторюсь, он свой, но очень какой-то непредсказуемый. Что-то случилось внезапно. Что-то вот как... Ну, что-то сильное, какие-то проблемы на вас обрушились. Вот я что хочу сказать. И по данной комбинации
Что хочу сказать, вас выводили для того, чтобы вас, ну, сберечь, потому что, может быть, знаете, там, где вы находились, вам и была какая-то зона комфорта, но потом вы узнаете, услышите, узрите, что или там что-то такое произойдет не очень хорошее, а вас там уже нет. Потому что, видите, по данной карте сзади вас какие-то вот такие происходят ситуации, не очень хорошие, связано даже, что между жизнью и смертью, а вы цел и невредим. Вот речь идет об этом. Так, что еще? Идет какая-то ваша трансляция. Ваша трансляция, которая именно в мир. Иерофант будет давать свою мудрость в мир. Кто-то, может, станет блогером, кто-то за границей. Но это карта еще и мастера. И это вам будет приносить очень хорошую прибыль, потому что не только здесь глобус, тут еще крупная монета у вас в руках. То есть, смотрите, тут есть и какие-то очень грустные моменты, но судьба меняется в лучшую сторону. И вы проходите такой период времени, можно так сказать, даже вот какой-то портал. Но я думаю, что в ближайшее время какая новость вам откроется по карте колесницы, что это не будет затянуто, что-то начинает меняться уже в лучшую сторону. Что-то вы по королю кубков начинаете приобретать, что-то происходить для вас такое, что, ну, согреет вашу душу. Вот какие-то вы будете слышать новости очень хорошие. Ну, именно лично для вас, понимаете? Ну, то, что идут какие-то вот выигрыш какой-то денежный, это тоже карта очень хорошая. Ну, это карта, во-первых, какой-то большой прибыли, внезапное обогащение тоже в эту карту. Вот. Но даже если вы человек и состоятельный, это все равно у вас приумножится, и все равно еще будет к вам приходить вот этот вот какой-то денежный приз. Ну, как есть в картах в системе Таро, так я вам и читаю. Так, что еще? Какие новости к вам стучат в вашу дверь? Так, ну смотрите, вы и учитель, вы и ученик. Мудрые скрижали, да? Вы все равно не останавливайтесь, вы все равно какую-то информацию ищете, черпаете и правильно делаете, потому что, смотрите, тут книга, под книгой деньги, и тут шкаф, и тут много-много монет в этом шкафу. То есть это не только, что вы будете, ну, обладатель каких-то таких знаний, да, по иерофанту, но вот эти вот книги, вот эти вот скрижали, они будут давать вам, ну, деньги, да. Что еще хочу сказать? Тут справиться с какой-то ситуацией, которая была долго затянута. Выйти с этих баррикад. Что-то вы на своем пути, ну да, может даже через какую-то агрессию, ну, у кого-то агрессия, у кого-то злость, ну какая-то вот марсовая энергия, то есть надоело, хватит. И вы берете как ваш инструмент и все это, ну, разбрасываете направо-налево и только вперед. То есть это еще говорится о том, что, ну, если для одиноких, да, потому что тут у нас туз кубков, не хочу там ждать с моря погоды, буду действовать сам. То есть вы включаете в себе какого-то охотника и начинаете, ну, как бы, сам брать свою добычу, если в двух словах, да, вы понимаете, о чем идет речь. Если не устраивает работа, да, вы оставляете ее в прошлом и начинаете искать какие-то, ну, вот новую, ну, новый путь тут стоит, новый путь. Да, он через, то есть надоело, больше так не хочу, не хочу вот этих препятствий, сам справлюсь, сам все. Ну вот, хозяин-барин, хозяин своей судьбы. Тут по данной карте, что вы действительно проходите вот эти вот баррикады, да, скрипя зубы, но вы вырываетесь именно вперед. Потому что рядом стоит туз кубков, именно, ну, кто-то в любви, кто-то тут. Туз кубков это не только про любовь, тут еще рыбы, это символы денег. Но в любом случае, да, через какой-то
такой ваш именно решительный шаг, вы приходите к большим-большим результатам. Вот, король мечей. Вообще по королю мечей, если смотреть на здоровье, это хорошая очень карта. Идет восстановление, исцеление самого себя в первую очередь. Потому что вы были подвержены, по десятке мечей показано долгое время, но тут не так страдало именно как физическое тело, как именно очень болела душа. Потому что, ну, не обессудьте, но вы сами много допустили в свою жизнь вот этих вот каких-то таких ситуаций, позволили, вернее, когда вам нанесли вот эти вот удары именно в спину. Удары в спину это от тех людей, от которых ты не ожидал, а именно от близких людей. Ну, еще раз повторюсь, вот, вам пришлось столкнуться с каким-то девятым валом, да, ну тут десятым валом, что человек претерпел какие-то очень такие жизненные трудности, но вынес по вот этой карте очень многие уроки. И тут прям человек выходит отличником. И имеет и знания, и деньги, и все самое лучшее. Так, что хочу сказать. Паж мечей, и будет это в первую очередь мечевые карты, очень хороший корень. Вы переходите на плодородную почву, пускаете корень, и он приживается. Вот знаете, ну, я пример привожу. Есть такие ситуации, вот человек переезжает, например, там за границу или в другое место, ну вот что-то не срастается. У вас есть новое начало, где вы пустите корень. Это не подразумевает другое место жительства. У каждого свое, другую работу, новые отношения, да. Но вот этот корень приживется. И будет этот новый росток. Потому что я смотрю по древу жизни, мне так проще вам объяснить, что у вас судьба меняется в лучшую сторону. Есть новое начало. Вот, корневая система очень хорошая, корень крепкий. А и король мечей это вообще человек, который действительно укореняется. Вот мечевые карты не всегда плохие. Это карты вообще сильные. Да, человек проходит много трудностей, но он все равно достигает максимального результата. Да, через какие-то жизненные удары. Но как закалялась сталь, это вот именно про вас. Так, хорошо, давайте новости. Какие новости у вас хорошие? Так, туз жезлов, туз кубков, императрица, туз мечей. Одни тузы. Так, тузы, то есть козырные карты вам будут даны, очень сильные. То есть это я к чему говорю? Что нет для вас каких-то неразрешимых ситуаций. Вот вам будут даны ситуации, одни тузы, в которых вы действительно будете преуспевать во всем. Туз кубков это про любовь, туз мечей открывать новое дело, которое ведет на корону. Да, вы тут по орлу высоко взлетите, это птица высокого полета. Да, вы за многими вещами уже просто будете наблюдать. То есть, если вы раньше за что-то боролись, какую-то свою правду доказывали, нет, вы что-то вот меняете даже в характере. Вы становитесь намного спокойнее. Вот прям становитесь каким-то наблюдателем. И у вас все начинает получаться. Какая-то уходит от вас агрессия. Так, туз жезлов – это развитие, это перспективы, это на здоровье тоже очень хорошая карта. Вот что у вас неплохие идут такие жизненные ситуации, в которых действительно вот подыму тузы. Тут у нас еще не хватает одного туза. Это у нас туз пентаклей. Но есть карта, которая, еще раз говорю, что у вас и весна, и лето какие-то действительно будет... Нет, не осень. Казалось бы, осенью собирают урожай, а у вас вот накануне грандиозные какие-то, прибыль. И вы действительно будете доволен. Тут именно карта достатка. Карта, когда человек собирает именно... Засеваются поля, да, казалось бы, многие ждут, когда
а у вас нет. Когда засеваются поля, вы уже начинаете ну, получать прибыль. Так, хорошо, тут у нас и императрица, и королева жезлов. Но если смотреть на личную жизнь, если кто-то смотрит на личную жизнь, то вы станете перед выбором, да? Ну, если, то есть у вас будут поклонницы, у вас будут женщины, которые будут у вас заинтересованы. Ну, если императрица и королева жезлов, выбор непростой, потому что обе достойные. Ну, всегда человек чувствует сердцем. Интуиция, она вас не подведет, она вас не обманет. То есть одиноким вы точно не будете. Вот. Так, ну давайте еще какие-то. Вообще, это еще карта, если смотреть по древу жизни, вот, какие-то у вас будут встречи с родственниками. Вот. Потому что императрица это подразумевает род, это может быть мать, это может быть сестра. И вот, знаете, встреча, тут как бы встреча родни, ну, что-то встретиться со своими, именно эта карта, когда род встречается, это не друзья, не знакомые, а именно родовая карта. Близкие люди, которые, ну, братья, сестры, родные, ну вот по крови встреча какая-то, ну, очень хорошая. Так, что тут у нас еще? Так, опять новое начало, наполнение. Умеренность, верховная жрица. Так, ну я еще раз вернусь к вашей интуиции, что вам нужно прислушиваться в первую очередь к себе. Она у вас очень сильная, и она вас не подведет во многих аспектах, потому что тут вы сами себя взрастите. Птица Феникс возрождается, да, по этой карте. Душа возвращается, ну вот как-то физическое тело, если по данной карте где-то тело жило само по себе, а душа где-то, ну, в общем, болела, да, то, ну, приходит именно такое вот исцеление по данной комбинации. Что хочу сказать, что все у вас будет хорошо, потому что вышел второй раз нулевой аркан. Да, очень трудно менять человеку привычки, именно уже в зрелом возрасте. Тут вам приходится много что перестраивать. Но в любом случае вы пройдете вот этот вот путь, и вы скажете, как я выстоял, я сумел, у меня получилось. Но вы доволен. В любом случае вы будете доволен. То, что произошли такие изменения, колоссальные. Смотрите, я читаю ваши комментарии, и буквально вчера прочитала, что у мужчины, ну, внезапно ушла близкая женщина, да, вот, и он ищет вот какое-то умиротворение, как жить дальше. Одно хочу сказать, все нужно пройти, каждый жизненный этап. Именно для этого мужчины я могу сказать, что показал этот расклад, что у вас будут новые отношения, у вас появится близкий человек. Но чтобы начать строить новое, нужно какой-то, ну, этап времени побыть даже наедине с самим собой. Ну, это так... Это так заведено, знаете, это не нами придумано, но тем не менее, вы все пройдете с достоинством. Это я говорю сейчас человеку, который меня, я думаю, поймет и слышит из вчерашнего комментария, что у вас все будет хорошо. В любом случае, я вам всем желаю счастья, здоровья, достатка. С уважением к вам, Татьяна. До свидания.